Мы планировали проехать максимально сколько возможно. Единственное, что сегодняшнее отличие тренировки что автомобиль полностью готов. Вы видите, у меня за спиной прекрасный стадион Формулы-1 в Абу Даби. Это говорит о том, что мы уже переместились в Абу Даби. Завтра у нас начинаются административные, а послезавтра технические проверки. Соответственно, автомобиль уже э, как бы подготовлен в боевое состояние для того, чтобы выступать на гонке. Поэтому Режим был максимально щадящим, но трасса как раз этому и способствовала. Это сегодня, сегодня, на котором мы тренировались, потому что это были в основном прямики с трамплинами. То есть мы пытались ехать максимально быстро, насколько это возможно для нашего трехтонного автомобиля. Подпрыгивает на трамплинах, то есть это как бы не очень хорошо для него. Но я доволен результатом, потому что четвертый день и совершенно, опять же, другие условия. То есть мы... Получилось так, что испытали все покрытия, которые у нас предстоят на гонке. Это и мелкие дюнки, и большие высокие дюны, потом каменные гряды, которые пересекают дюны. Сегодня это были прямики, которые хосписты называются, на которых можно развивать довольно большую скорость, где-то до 140-150 км в час, если позволяет. Как бы двигатель автомобиля, двигатель уже позволяет это делать. Поэтому я доволен э, тренировкой, ну за за исключением там одного пробитого колеса, то есть мы ничего не сломали, то есть умудрились мы э, все-таки пробить колесо, но э, то есть это была чисто техническая ошибка, э, поэтому никаких там корректировок э, по автомобилю не будет, то есть автомобиль готов. Надеюсь, будет все нормально. Скажите, вы всегда говорите перед началом ралли, что очень важно хотя бы за день или за несколько дней, так, ну, как говорится, вкататься в автомобиль. Удалось ли это сделать за эти 4 дня? За 4 дня, мы проехали, за 4 дня мы проехали 250 километров, поэтому для пустыни это очень хорошо. Опять же, в абсолютно разном темпе и на разных как бы, поверхностях дюн. Я думаю, что все хорошо. Главное, как бы, есть хороший настрой, есть уверенность как бы езды э, в песке. Э, конечно, состав участников довольно сильный в этой гонке. Сегодня мы в гостинице уже встретили Петронцеля. Э, то есть я думаю, что, конечно, борьба за лидерство будет вестись между, между там тремя пилотами это Петронцель, э, Новицкий и Шлисер. Наша задача, я думаю, что остается та же э, попасть в десятку. И это будет сделать очень тяжело, потому что автомобиль продакшн, э, это э, пустыня, очень много местных гонщиков, э, с которыми трудно будет соревноваться. Знаете, как э, когда-то мне пару лет назад рассказывали, какие они тут знающие и умеющие ездить в песках, как они чувствуют песок, там видят и понимают, где там как насыпано и как там проезжать дюна. Ну вот и посмотрим.